Привет! Сейчас я расскажу, как устранить скрип панорамной крыши в BMW X3 в кузове F25. Для этого нам понадобятся войлочные накладки для мебели и клей-момент. Процедура очень простая, занимает буквально 5 минут. И сейчас я покажу все проблемные места крыши, которые создают вот эти неприятные звуки. Первое проблемное место — это вот эта ткань при открытом на проветривании люке. У меня она была наклеена почему-то сбоку, поэтому свой функционал она не выполняла. Вот это вот так у меня выглядит эта пластиковая декоративная накладка изнутри. То есть тут еще так вот войлоком. Затем здесь сверху идет с завода, но рекомендую ее почистить влажной салфеткой. Снизу вот на вот этом элементе войлока нету. Это уже самостоятельная доработка. И последний штрих. Если сидеть задним пассажиром, вид такой вот получается. Вот этой войлочной накладочки с завода не предусмотрено. Рекомендую ее доустановить. Все войлочные накладки, которые вы будете доустанавливать, их можно купить в Эпицентре, либо в любом другом мебельном магазине. Толщина у них бывает разная. Необходимо брать самую тонкую. Если взять толстую, тогда вот эта штука сильно оттопырится, и мы вернемся к тем же скрипам, от которых и уходим. А с тоненькой такого не будет.